К нам туда проводим уже работы непосредственно по уничтожению. За два часа уведомляем всех, что будут проводиться взрывные работы, к месту не подходить, выставляем заграждение, заслонные, но все равно находятся партизаны в плавках, которые пытаются кустами где-то пролезть, поближе посмотреть. Хотя разлет осколков это все. Оно так на картинках хорошо. А когда стоишь там на месте, то, на подтвердит, то хочется, извините за выражение, залезть под ось, задний мост 66-го газона, либо под крас. Потому что в тебя не попали эти осколки и не чувствовать на себе удар взрывной волны, которая развивается на полтора километра. Певну стурбованість викликає наявність двох авіаційних бомб. Скоріше за все, це ті бомби, які, які ми бомбили Колгоспник 23 вересня 41-го року свідки говорять, що це було десь біля 11 літаків німецьких. І є дуже великі побоювання на тому, що ці бомби залишилися на бойовому взводі. І тому вже після того, як ми зачистимо територію по самому колхознику навколо нього, то тоді буде. по всей вероятности принято решение стосовно подрыва этих вибухонебезпечных предметов в воде, для того, чтобы не наражать на небезпеку наших водолазов и наших минеров.